Привет всем, ребята! Нехорошая штука случилась с нашим бизоном, в частности с его мотором. Появился какой-то подозрительный шум, то ли фырканье, то ли непонятно что. Реагирует на откручивание третьей трубки высокого давления. Сейчас запущу мотор, послушаем. Солярка вообще. А вот это звук слышали еще какой-то непонятный во время, когда глушишь. Не должно быть такого. Ну, вообще склоняюсь к тому, что первую головку нужно будет снять. Это 100%. Потому что реагирует именно на третью форсунку, или черт его знает, что именно. И самое интересное, что когда откручиваю первую, вторую, работа двигателя практически не меняется, я не слышу, по крайней мере. Не знаю, как микрофоны мои запишут, но в реальности какого-то изменения явного нету. Вот, например, на третью, как раз таки, которая шумит у нас, да, шум появляется из-за нее. Ну, не из-за нее, ну, как бы в том цилиндре. Именно на нее двигатель реагирует, он начинает просаживаться, обороты просаживаются, а первая, вторая, как будто их нет. Особенно вот вторая, топлива нет, я уже открутил, он, видели, очень сильно, и никакого там, ну так, еле брызжет что-то. Первая еще более-менее, вторая никак, на третью реагирует у нас, она, ну прям слышно, что работает, но при том что-то шумит. Четвертая, пятая, шестая тоже вроде, ну, дает плунжер, вроде бы как дает, но опять же такой просадки явной, как при откручивании третьего, не чувствуется. Как будто бы третий этот прям за всех работает. Такое впечатление, ну не именно так, но такое впечатление почему-то сложилось. Еще есть подозрение, что идут газы в водяную рубашку, потому что пробка, когда была плотная на радиаторе, начинала давить воду так по чуть-чуть, но выдавливала воду через помпу. Сейчас там без резинки пробка стоит, вроде бы пропала. Ну, судя по всему, это как-то взаимосвязано. В масло вода не идет. Откручивал пробочку. Да и так видно, что масло не добавляется. Так что, черт его знает. Ну, нехорошее, конечно, у меня предчувствие. Что скажете, там, мотористы, может, какие бывалые, кто особенно работал с этим движком, потому что у меня, в принципе, это двигатель первый такой. Это по МТЗшным, там, как бы все, знаешь, его болячки. Что здесь может быть? Хотелось бы послушать мнение. Пока что еще не разбираю его. Честно говоря, времени на это нет. Но до посевной осталось времени очень мало. А трактор у меня этот как раз таки подготовку почвы выполняет. Поэтому до посева нужно обязательно его
на ход поставить, потому что что-то прям нехорошо здесь, и оно прогрессирует. Потому что сначала было вроде бы и не сильно заметно, казалось, что ну, что-то такое надуманное, но потом оно пошло сильнее и сильнее, и в общем пришло к этому. Ну и аппаратуру желательно тоже, наверное, кому-то отдать. У нас в нашей станице нету специалистов, которые могут что-то сделать с ней. На МТЗ еще худо-бедно делают. А такие аппаратуры, конечно, делать некому. Отвозили именно вот эту аппаратуру, делали в Полтавской, Славянского района. Но что-то оно изначально мне не сильно понравилось. Во-первых, он и подгавкивает. Во-вторых, как-то она странно работала. Вот так вот обороты дашь, вроде едешь, и она дергается как-то. В общем, надо искать какого-то нормального мастера. Если кто из Краснодарского края меня смотрит, знает, где нормально делают аппаратуры топливные, то буду очень признателен, если дадите адресок. Как-то так, ребята. Всем пока.